Ну, откуда? А я Украина, Карпатская область, районный центр Петренкевича. Понял, понял. А Тюменская, область. Тюменская область, э, Россия. Ага, Тюменская область, Россия. Хорошо, что вы думаете в Тюменской области о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Поддерживаю. Поддерживаю. Поддерживаете что? Что Курская переходит, говорят, будет референдум в Курске. А попробуйте. Так у уже, уже, уже дело право. пошло. уже я слышу, уже мирные жители говорят все мы готовы, России не надо. я как сегодня увидел. А где, где посмотреть? посмотри а -а -а -а. у Тики токи або в Ютубе Шварц. Да нет, я Нет, вы, вы, мне прям ссылочку можете скинуть? я прям Если кажется. человек интересуется, значит, может... Кстати, я хочу спросить... То... А, я, а вот самое главное, что а, я интересуюсь. Да. я так... как бы таких видео не видел. Ну, вот, кажется, за, э, вот нет, а мне, а мне вот, кажется, вы меня немножко обманываете. мне кажется, что вы не правите. Вот, вот, забей. Жители Курска э, тех, требуют референдум. А ну, забей. Не могу. А что, не могу? Я с телефона, а я на работе. Ну, я, так и, я так и понял, что ты не можешь. А как ты считаешь, вот, вот, вот смотри, вот я никак не могу понять. Ну, ты как житель Российской Федерации. Ну, а вот, ты... вот, вы, вот вы взрослый человек, а вот в чушь верите. Вот прям, ну, несусветную, если честно. Да. Ну, да. А что я хотел, какой, ну... во... какой вопрос я тебе хотел задать? Не знаю, вы начинали, я вас перебил, извините. Ну, так я что там Ну, я вот хочу сказать: ну, постоянно вы как бы по телевидению вы все наступаете, наступаете, наступаете. Я как не могу понять, ну, как же вы наступаете, если наши войска в Курской области? Ну, не знаю. И я вот это не знаю, я тоже не знаю. Говорят, сегодня еще три деревни. Хотите, я вам свои мысли озвучу. А давай, озвучу. Вот смотрите, вы зашли в Курскую область. Да. А, у вас там... А, нет, копов нету, да? Нет, ничего. Никто не копал. А, а зашло туда сколько тысяч человек? Ну, тысячи сколько? три, да, если не ошибаюсь. А то и три, шесть. Ты да? шесть? Три, шесть. Еще ну, я, я у вас спрашиваю, сколько у вас не тысяч знаю. Туда зашло не, не знаю, не могу сказать. Ну, потому что как бы забирать города это точно не рота. Не как ладно. бы рота уж точно такие вещи не делаются. Кстати, много. Ну, при... допустим, 3000 человек. Условно. 3... Условно, да. да. Ага, при... ага, приблизительно. Да. Ага. Вот. Они зашли, окупов нету, ничего нету. Нет. Легкая добыча. Мы Легкий... их сейчас трешечку эту, Похороним. И вместо того, чтобы где-то на укрепленных зонах ага, их да. двухсотеть, ага. мы их сейчас где-нибудь... В лесопосадочке похороним, похороним, вам там в виде фарша отправим, ага. и как бы все прекрасно будет. И хорошо, понимаете? Я, хорошо, скажи, сколько плен уже ваших? А, ну, плен, да, вот есть нюансик. Так подожди, опять же, а, ну как же может быть, если вы соглашаетесь, если много, даже целые части сдались в плен, <свят> уничтоженные машины есть по видео. А вы как бы воюете. Я что-то ничего не, не, не понял. А, ну смотрите, сейчас пройдет да. неделька-две. А, и, ей, а, я а значит, быть. я... Подождите, подождите. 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 Я же, вы знаете, я вам скажу, я такой по натуре. Каждое слово. Даю. Значит, это и сейчас нет, это будет через 2-3 недели, правильно? Нет, через 2-3 недели мы их похороним. А, все, это, это еще будет, но не сейчас. А, ну прям сейчас ну, ну, я это план, не да, происходит моментально. Да. да, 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 да вы, Кстати, я вам хорошо, вы хорошо мечтаете. Вот. мне, а мне вы, вот, вы мечтаете. ваши мечты мне очень нравятся, очень нравятся. Действительно, вы как. А пой... вам самим, а вам самим то пацанов не жалко, которые на на убой пошли. Но, а, вот ты, а, а вот и скажи, да вот с -с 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 смотри, смотри. Вот как ты думаешь, если бы ты пошел, знаешь, ты идешь в Курскую область, на чужую территорию, как бы ты захватываешь города, ну и деревни вот это, значит. Скорее всего, ты идешь на убой. И Нет, это смертники, ну, смертники. ну подожди, ну, ну не спеши, ну что ну, ты спешишь. Прошу прощения. Ну, ну, а вот, вот как ты думаешь, вот ты, ты как бы знаешь, что ты идешь, как ты, вот они что пошли на убой, как ты говоришь, они знают или не знают? Знаю, скорее А вот ты скажи, если человек знает, что он может потерять жизнь, вот почему он пошел? А, промывка мозгов, пропаганда. Промывка мозгов, пропаганда. Боже мой, вот работай. Вот работа. И слушай, и ты, кстати, а вот. Но, вот, вот, вот смотрите, вот, вот, пропаганда, вот. Им им сказали а, ты, брат, идешь за правое дело, за правое а, дело. ты идешь за Родину, ты а, идешь ага. а, за Украину, ага. ты идешь ага. за, за украинский народ и а, так далее и тому а, подобное, ага. какие-то патриотические там высказывания, а, ага. там лозунги а, и так далее, и то подобное. Ага. Это может привлечь, привлечь, а почему бы можем, нет, да. а вы, считаете, вы считаете, что такого быть не может? Ну так все-таки я вот хочу вот как допустила Российская Федерация, что наши войска вглубь вошли в Курск. А, не, знаю. не знаю. Правда я, я, не знаю, я тоже не правда, знаю. Правда, правда не знаю, даже не, не подозреваю. слушай а, почему а почему? Вот, вот прошло куча времени, куча времени прошло, ну, очень куча. Вы не знаете, сколько дней прошло сначала полномасштабного ухождения Российской Федерации на территории чужого государства Украины. У, у нас просто граница слишком большая, с Нет, вами. Да, я ж понял, и, у нас и тоже, поэтому... кстати, у нас тоже очень большая граница с вами, вы знаете, да? Ну, конечно. Ну, так да. видишь, значит, один на один. Это все равно. У вас большая, Саша, большая. Согласен, да. Да, да. Кстати, насколько граница Российской Федерации больше границы между Украиной и Россией? П Повторите еще раз. Насколько граница Украины больше от границы от Российской Федерации? по сравнению с Украиной или по сравнению вообще со всеми странами? Нет, ну вот есть граница между Россией и Украиной. Где больше границы? С стороны Украины, либо со стороны России? Вы сейчас серьезно? Да. <с> ну, вообще-то одинаково. <с> ну, это а, ж Одинаково. Скажите, вы 24 февраля 2022 года через Беларусь уходили в Украину? А, был момент. Так где больше момент. границы? А, ну смотрите, ну сейчас же этого так не происходит. нет, нет, ну ты ж подождите, но ну я же вас спросил, где больше? Так где больше границы? Со стороны Украины, либо со стороны России? Одинаково. Нет, как это так, я же опять же не могу понять. Так почему ж 24 февраля... 20... Ну, потому что Беларусь является нашим союзным государством. Я ж вас и и спросил. Пошла... Вот, значит, получается, союзным... подожди, нет, нет. она начинается союзным государством, не имеет значения. Ну, ну, же белорусские солдаты заходили, а российские солдаты заходили российские. или нет? Ну, значит, не получается, границы у Украины больше, чем границы в Российской Федерации. Нет. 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 Ну хорошо, да, да, да. А, когда, <Froze> да, könnte, смотрите, давайте еще. <laughs> я я вам объясню, вот можно вы мне ага, перебивать, давай, я вам объясню. Ага, <laughs> давай, давай. А смотрите, когда в первый раз а, заходили, ага. мы заходили туда не с за, а, желанием захватить территорию. <laughs> конечно, ну, а теперь... да, понял. ну, вы, вы, меня не перебивайте, можно я мысль? Нет, закончу? ну даже вы сказали, что вы не хотели захватывать Украину. Ну, я ж, не, я ж не, говорю, вы хотели, не хотели. Я вас спросил. Вы, вы, мне, мысль не дадите закончить. А, мысли, ну заканчивай. Вот. Заходили а, с ультиматумом о перемены власти. Власть? Договоренности. А, у нас были определенные договоренности. А с кем договариваются договаривались о перемене власти? А? с кем вы договаривались о применении власти. А с действующей властью, да, ну, которая была по факту... Не а а, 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 а почему с кем-то? Я, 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 я понял. С народом напрямую не получается говорить. Приходилось а, разговаривать с той властью, которая была. А почему с народом не получается говорить? А как вы себе это представляете? Вот а, собираются саммит э, в Турции, да, э, каких-то переговоров. Кстати, подождите, а народ, подождите, подождите, подождите. Саммит у Кто Турции... Я, ну подождите, саммит у Турции когда был? А, вот как раз когда, после того, как мы зашли Нет, в Так в я наверное, сначала надо договариваться или позже? А сначала мы пытались договориться. А всегда пытались. Но сначала были подождите, по, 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 почему-то Украина их проигнорировала. Подождите, когда вы пытались позже, позже раньше договориться? Минские соглашения. Какие? Что в Минских соглашениях было? А, если не ошибаюсь, около 8 пунктов. Ну. Их там было. Ну, хорошо, что там было в целом? Я их читал давно, а честно, давно. я, не я так и понял, давно читал, я, я понял, давно читал. Нет, вы их можете сейчас вот открыть и прочитать, и мы их А что там искать, сейчас. кстати, скажите, что искать? А, Минские соглашения. Ну, точнее, я понял, трехсторонние Минские соглашения. Да, все верно. Да, ну и что там искать? Ну вы же их читали. Ну зачем вы мне задаете этот вопрос? Я не политик. А, вы не, вы не, не, вы, да. не вытягиваете с меня такие вот вещи. Ага, не политик. Я да. не Но должен если... это знать и помнить. Я просто знаю, что договоренности были. Были, да. И были, Или, были, а какие, предоставлены... были? Нет, какие были, что э, будут смена власти, да? Да нет, а, а, -а власти. Не не было, было. Да? А я, я думал, был... А потому что, ну, раз Минские соглашения, действующая власть не соблюдает. А какие, и, Кстати, как мы... ну я понял, действующая власть не соблюдает, правильно? Ну, я так понимаю. А, вы понимаете, хорошо. Скажите, а кто подписывал, ну, кто был как бы в трехсторонний, кто присутствовал? А, если не ошибаюсь, это был Порошенко, Путин и ЛНР-ДНР представители их. Давай считаем. Порошенко. А, трех... четыре... Подожди. Трех... А? Слушай внимательно. Трехсторонний. Если Чуть. я не ошибаюсь, я могу ошибаться. Ну хорошо, ну я понял, ты же трехсторонний, да? А, трех... Ну три стороны, я так понимаю. Третья сторона была это ЛНР-ДНР. Так подожди, ну опять же, ну так если ЛНР и ДНР, по твоему, это уже две стороны? Ай, ко мне какие вопросы? Они Ну ты не политик, можно давай мы считать будем как математики. Так, а, как, ко мне такие вопросы, не я же их выдвигал эти э, предложения, я понимаешь? Же, я же себе не, заб... не я, я же себе, я, я себе не могут назвать Хоть пятисторонними и там могло быть два человека, мне все равно там были озвучены определенные вещи. И ну хорошо, кажется, да, они да, да, были да, да, вполне да, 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 давай, подожди, да, давай логично, давай другой вопрос. Видишь, ты начинаешь начинаю. Хорошо, давай. Скажи. А я вот слышал, что как бы накладывались на кого-то санкции за невыполнение минских договоренностей. А я этого не слышал, да, это печально. А как ты думаешь... А какие санкции были? Вы можете мне их... Ну, много санкций, там около, уже сейчас докачивает... А самые ключевые? Ну, какие санкции? Ну, прекращение торговли, газ, газ уже не покупает. нефти не покупает. Это было после 22-го года. Это после вторжения Российской Федерации на территорию... До того санкций не было, да? Они были мелочи. мелочи. Ну, были санкции или нет? Ну, они были, да. Это что были санкции? По, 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 ну, я после... ж понял, ну, я ж понял. Кры... Они были после Крыма. После они... Крыма, да? Ну, потому что Крым, а, а да, так, я колени, значит, я ж ну, ну, не нервничаю. Ну зачем ты нервничаешь? Ну, спокойно. Ну, ну, а что? я не нервничаю. Э, кстати, не э, захват, за ну, когда Крым после 20 февраля 2014 -го года, сколько санкций, как бы за Крым было наложено? Вы, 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 их там тысячи сейчас. Нет, думаете, я там знаю, что. Вы вопрос слышите или нет? Сколько было санкций Молодцы. Ага, закрый, закрый. Да Я-то откуда знаю. Их ну я вам было. скажу, я вам скажу, чтобы не, долго не искали, вроде один или две санкции. И все. Мне кажется, гораздо больше. А, э -э это же вам кажется, это же хорошо, если кажется. А, да. да. Надо креститься. Да. Ну, я ж не сказал, не вам креститься нельзя. Почему? Я православный человек, а с какого, в отличие с, от Украины. С какого, с какого черта ты православ? Ну потому что я верю в Иисуса Христа ты и. Ты веришь. Я верю в Его... а, а, а зачем ты и ну а ты вы кстати правоприемник СССР и РФСР? А... Поддерживаю я ли политику? Нет, я не а... спроси, я не спросил, поддерживаешь ты или нет. Вы правоприемник СССР, ну и РФСР, или нет? Я правоприемник э, недвижимости моих родителей, не более. Ну, а чрезвычай... правоприемник, кто-то там в государстве, меня это не касается. Я же имею в виду, в конституции вашей Российской Федерации записано, что... Ну, это... возможно, возможно, да. А, возможно, слушай, да. так ты к Господу возвращаешься, а зачем бы тогда Господа Бога судили к смертной казни? Иисуса Христа? Да. А это были разве не римляне? Нет. Нет? Ну, хорошо, ладно. Но я же тебе ты можешь забить, смотри, я тебе скажу. 16 января, слушай внимательно, ты можешь проверить, у тебя есть где проверить, нет? А, ну, я с телефона, у меня только телефон. Ну, потом проверишь, запиши на всякий. 16 января 1918 года был суд над Богом. Я Присутствует, подожди, а, я, что... я ж не закончил. А, можно я вас просто поправлю? Нет, пока а, нельзя. Я не поддерживаю то, что Совет. Я, а, а, я, а, я, я, это... я не спрашиваю, что ты. Я не спрашиваю, что ты придерживаюсь, согласно Конституции, вы правоприемник СССР и, значит, РФСР. А то в 18 году, когда было РФСР, мы судили Господа Бога на 16... И вы в том числе. Давай еще раз. Еще. Раз. И вы в том числе. Нет. Давай еще. Да, раз. потому что вы, Украина, были в нашем составе. Украина была в составе а, и империи а, а, Русской, правильно? Давай еще Российская раз. Российская империя была. Давай еще раз. В 1918 году. Давай еще раз. В 1918 году, когда образовалась РФСР и Украинская Народная Республика, это сначала Украинская Народная Республика, потом было образование РФСР, и Ленин пришел к власти. А, то есть, то есть с Украины началось, да? С Украины все началось. Вы хотите что-то знать или так? Хотел бы, но мне кажется, это немножко бредом. Да, бредом. Ну, потом проверите, хорошо? Дайте mm -hmm. слово, чтобы проверить. А потом... Можно ручку? Ручку лицо? Да, да, возьмите, да. Еще. Да, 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 обязательно. Я зрозумів, что скажу про ОНР. Так, так, Юра, вот, привет, привет, Александр Демченко, шанон, так, записывай ручку. Да, 1918 18, 18, год. 16, 16 января был объявлен суд над Господом Богом. И суд происходил 5 часов. Бы, были, со, со, были заседатели. А где это происходило, а в каком городе? Можно ты... Заседание. Я все тебе расскажу, не перебивай. Хорошо. А то что хорошо. ты все равно не поймешь, ты забудешь. Не, вот я, я, я записал. я записал, ну вот слушай. И 16 января было заседание судового над Господом Бога. Перед этим повестки писали, но ну, поскольку не нашли, место жительства Господа Бога и взяли на скамью подсудимых Библию. Был адвокаты, шикарные адвокаты были, прокуроры были и был председатель суд, и много было свидетелей. Ну как, знаете, по судовому решению целый зал был заполнен. Участвовал председателем суда был Луначарский и после пятичасовой после пяти часовой прении прокурора и адвоката при окончании суда Луначаский приговорил, э -э -э, прочитал приговор, решение суда, приговорил Бога к смертной казни и в исполнении на следующий день и немедленно. Апелляции не подлежит. И 17 января Восемнадцатого года в Москве червоно-красноармейцы выстрелили Сушаренову и начали стрелять в воздух, выполнять решение суда от 16 января. И тем постановили, приговор исполнен. И поэтому я тебя прошу, вы не хреститесь, потому что вы, Бога, вы застрелили. И в этом городе это Это в городе Москва. А, то есть он начала с Украины, а. Слушай, ты, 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 было ты, ты наверное, опять же, ты, вот видишь, какое то Подождите, рейт. вы сами говорили, то, что продвижение было там со стороны Украины. Какой там, с Украины продверь, какое продвижение? Было? Слушай, сначала как бы... Подождите, это... вы что-то говорили, начнем с да, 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 что да. там с Украины начиналось. Кто начиналось с Украины? Вы сейчас серьезно? РСФСР. Вы говорили о том, что РСФСР началось после УРСФСР, украинская. Не, опять же а? ты. Видишь, ты опять не слушать, ты не умеешь, ты даже не умеешь запомнить. Я, я и вам. После, вопрос. после распада. Российская империя образовалась украинская народная республика. А вот власть, блядь, вот, типа, по всей российской территории. Все верно? Да. Вот это вот власть украинская, Да, ну, понимала. что, ну, не тупи, все веши. То есть, значит, Цэ... Хохол Цэ... решил Бога расстрелять. Цэ... Потому что, ну, оттуда Цэ... все пошло, Цэ... я так понимаю. Цэ... То есть, безбожник является Хохол. Цэ... верно? Цэ... Ужас. Вот видите, вы сами говорите об одном Давай, и, да, блять, да, ну, да, да, да Давай еще. Давай еще раз. Давай. Я, ты, ты, кстати, безоми мамушку. Повторяйте. После распада. Было, было сначала что? РСФСР или УРСФСР? У РСФСР? У РПСР, нет. А что было? Была Украинская Народная Республика. А, у... УНР, все, я понял. УНР, а потом? Что потом? Ну, что потом было после То... УНР? До какого года существовала УНР? Понятия не имею. Я, я я, если интересую. не имеешь, так ты научись слушать. Так я у вас интересуюсь. Поэтому так я, я тебе, запрашиваю. наверное, рассказал. Я тебе прочитал.

Отдельно, как, как отдельное государство. Как отдельное государство. Кроме этого, было признано 21 государством Европы, кроме Ленин еще признал. А в 18 году Ленин навел войска в Украину, где Украина проиграла, но все равно было украинская. А уже в 22 году, 29 декабря, образовался СССР. Где входили четыре республики? Это Украина, Белоруссия, Закавказье и РФСР преобразование СССР. Ну, что а... Вот смотрите, УНР существовал с 6 лет, да, как вы говорите? Ну да, ну там да, пройдем. До 2022 да, да, -го года. Да. А вы говорите, суд был в Москве. В 18 году. То есть, а что было в тот момент в Москве? Ну, это образование что было? РПСР. Рабочих и крестях. А когда РСФСР появился? Когда появился? После Ленин, э, Ленин, когда пришел к власти. Когда он пришел к власти? В 17-м году? году, нет. В 17-м году. То есть Украинская э, Народная Республика. Ладно, ладно, ты, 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 короче, ты разберись, это темы. Нет, уже больше не. Нет, знаешь? Слушай. Если ты не хочешь разобраться, или ты начинаешь... Нет, я же я тебе я сказал, буду, сначала я была Украинская Народная Республика, была в составе Украинской Народной Республики Белорусская, Ростовская, Воронежская, Курская, и, и, также, и также также -го Куб, год, Куба, и Куба, и, и Таганрог тоже был в составе Украинской Народной Республики. Понял? Смотрите, да? с 17 ладно? по 24 -го год, все верно? Да. С 17 по 24 -го год. Вот, смотрите, у нас, получается, с 17 по 22 год а, а, вот эти все а, областя, как вы говорите, находились а, в составе Украины. Какие? То есть, как отдельное государство. А где это было зафиксировано? Что это было отдельное государство или, или отдельная республика? Поинтересуйся же, найдешь. А, Нету нигде здесь, здесь такого. Я интересовался, нет такого. Ну забей, Таганрог был в составе Украинской Народной Республики с 1920... В составе э, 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 СССР был. Давай да. еще раз. Может быть. Давай еще раз. Был ли Таганрог в составе Украинской Народной Республики с 1920 по 1924 год? Так вы же сказали, что УНР был до 2022 года, а вы уже говорите и по 2022-2024 года. Давай еще. раз. Что-то у вас, блин, вообще не совпадает. Вы сами на так меня, плаваете меня все... и мне лапшу на уши вешаете. Я у вас не... УНР был по 2022 год, 20... но при этом он был в составе до 2024 года. Да. Это как понимается? Почитаешь, посмотришь. Нет, какие-то, Накола как? мне зовут, а тебя, женщина легкого поведения, я понял. Очень приятно. Нет, Давай мы спорим. Если украинский. Ты материшься, я тебе звук выключил. Ты материшься, как эта собака. А маты мне не надо. Мне надо твою умственно, умственно, для истории. Я тебе выставлю в интернете, чтобы ты посмотрел и ты как бы не радовался. Будем дальше общаться, или ты будешь изучать историю. Ты сначала поучи, давай. Все, ты пошел. Пошел ты за кораблем, учи. Что не то.